Сегодня у нас очень высокая вода, очень. Там вот этого даже ступенечки не видно, потому что там вот тут идет вот такая ступенечка. В прошлый раз купались, было видно. Сейчас он только волна туда. Бульк-бульк-бульк-бульк-бульк. Какая красота. И снег. Буль-буль-бульк. Ой, хорошо-то как. Ой, наш дружочек, пирожочек. Исследователь ушастый. Да. Скажи, в прошлый раз искупался сам? Льдинку выхватил? Скушал? Ой, какая прелесть, слушай. Такая прям даже фоточка какая-то. Вкусненько. Вкусный снежочек. Свеженький. Только ночью выпал. Да. Носочки. Да. Скажи, Блошка укусила Блошку собачка. Ту. Укусила. Блошку собачка укусила. Собачку Блошка. Блошка, Блошка. Укусила Блошка собачку. Укусила за больную, да за зрачку. Да? Красавчик ты наш. Вот оно счастье. Ой, вот оно счастье. Слушай, он так докатится до этого самого, до воды. Ты наш котик. Да, котик, шмотик. Да. Да. Шо, пошли-ка, пошли-ка покупаться. Как же это все мне предали? Тара-тара-тара-тара-та. Тара-тара-та. Тара-тара-та. Тара-тара-тара-та. Вот единственная такая красивая вода. Чистейшая. Блин, только снега много. Ой. Я могу. Я все могу. Сейчас. Морально. Твоей головы не видно. Не видно? Собака. А так? Так видно. Собака. О, сказали собака, и он все пошел. Ты моя кошечка. Ты мой котик. Так видно. О, слушай, а тут уже вода? Да. Слушай, а там тут... Нет, так, Оксана, пошли. Пошли, раз, два, три, четыре, пять. Ух ты! Ух ты! Мы вышли из бухты. Ой! Ой! Кишки, дырки. Извините. О, компенсация. Ох, личка умою. Ой, зато соленая. Как-то вот хорошо, хорошо, хорошо. Все будет хорошо. Все будет хорошо. Все будет хорошо. Я точно знаю. Точно говорю, зуб даю, будет хорошо. Уже становится хорошо. Ты знаешь, да. Тут солнышко уже это самое, да. И вот включается вот этот организм, вот этот обогрев. Ой. Прям вот ты знаешь. Снега не было, босиком ходить хорошо, а когда вот.
Да. Вот, вот прям как-то очень. Ой. Всем пламенный привет. И тут волны пошли. Люди, сейчас нас затопят. Сейчас нас затопят. О. Да, оти какой. Уфу. Оти такой. Возмусятельный. Возмусятельный такой товарищ. Возмусятельный. Слушайте, ну вода сегодня вот просто вот фантастическая. Да, гавкай на них, гавкай. Ишь ты, волны тут устроил нам. Ишь он какой. Ну да, давай. Куси ее, куси. Волнушечку, да, ты мой золотой. Да, вот так, молодец. Должен кто-то охранять своих любимых девушек. Молодец, умничка. Ты мой золотой. Ты мой котик. Бурльянтовый. Туда не надо. Алло. Да пошел, пошел. Ты моя, ты рыба моей мечты. Ой, Титаник плывет. Вернее, не Титаник, это льдина для Титаника. Холодно. Да. Одевайся, обувайся. Да, давай. Все, давай. И я сейчас пойду купаться. Да, да. Ой, ой, такой. Ой, такой, скажи, дуре бабы. Давайте быстренько, быстренько собирайтесь. Вуф-вуф. Как лежак? Ну, не говори, так и можно уплыть. Ой, в Африку. Теплую Африку можно уплыть. Ладно, что какой-то прям цвет меняется. Была прозрачная, прозрачная. Вода? Ага. А сейчас мутная какая-то. Ну знаешь, мутная в плане того, что я как будто лед туда накидал. Она как-то видоизменяет. Ха. Ладно, все. Хватит видоизменений. Так сказать, всем пламенный привет. Масса моих лучших пожеланий. Дубль два. Ты льдинку гавкаешь? Правильно, гавкай на нее. Просто она это самое. Куда не уплывай. Ну второй легче. Опять я с тем же вопросиком. Очень хорошо. Ну, хватит. Много хорошо, это тоже плохо. Правильно? Да, правильно. Ой. Пумпит правильно? Роданая. Ой, слушай, уплыла наша льдинка. Мне красиво, когда ты красишься вообще. Ой, хорошо-то как, Степушка. Кто бы мог подумать, что вот оно так классно будет. А? И солнце отбивает, прям вот ты чувствуешь, прям вот тепло рукой можно взять. Спасибо тебе, водичка. Красота какая. Боже мой, вот столько воды много. Обалдеть. Покажу. Вон прям до первого, прям на первую ступенечку водичка заходит. Ой. Я сразу в валенках. Нет, все-таки думаю, надо как-то где-то поискать галоши к валенкам. Потому что как-то не могу понять, то ли у меня ноги замерзли, то ли как-то промочились. Чуток. Вот. Я как-то бандитка с этого самого. Но вот второй раз присела, вот как-то надо как-то вот подождать себя, заставить посидеть, не двигаясь, потому что абсолютно другое ощущение тела и абсолютно другое ощущение воды, холода. Прям глаз отдыхает. Вода поднялась везде. Красиво.